друзья, компания Дома Каминов, уважаемые подписчики, хотим представить вам вновь сделанную дверь для камина, уже готового, П-образного типа. Вот заказ для клиента поедет в Киев. Она имеет с собой ценность, потому что не маленьких размеров. У нее ширина 1,50 м, высота порядка 52 и глубина 70. В этой двери фасадная часть двухстворчатая с максимальным притоком воздуха 3+, то есть на полноценный принцип горения, так как в камине не предусмотрен приток воздуха извне. И было части барбекю в летней гостевой. Особенностью дверей еще является то, что здесь во всех дверях стекло накладного типа. Ручки по заказу заказчика выкрашены в порошок. Боковые дверцы тоже открываются с целью чистки, а также закладывания дров для удобства клиента. По периметру она усилена, скажем так, кроме притоком воздуха 3+, который размещен на фасаде, еще в боковых частях дополнительно нарощен короб, некий фальш технологии 3+, притока воздуха. Таким образом она имеет много ребер жесткости и является оплотом для конструкции, которая не маленьких размеров. Надеюсь, что заказчик будет доволен. Он ее видел по фото, ему понравилось. Приходите в наш салон, заказывайте двери в свой камин. Постараемся реализовать любых сложностей проекты с вашей стороны. Приглашаем также дизайнеров к сотрудничеству. Двери делаем не только П-образные, а и гильотинного типа, то есть с вертикальным подъемом. Сегодня вот уедет тоже формат большой, достаточно 1,40 м по высоте окно на 70. Вот, двухсторонний будет камин. Но это в следующих видеообзорах и от благодарных клиентов фото, видео предоставим. Всего доброго.